Всем привет, друзья, с вами Мистер Ромян, и мы сегодня будем играть в Minecraft 1.5.2. Сегодня мы будем строить такой механический домик. Это первый час, это будет дисплей у нас. У меня вот версия себе вот это пробовал начало делать, вот построил только что Только бассан. Так, сейчас давайте застроим, чтобы не нашел. Так. Наверное, сейчас будем начинать, блин, дом строить. самой им он. Будет у нас такой, где-то 5 этажей. И может даже там механизм какие-то будут такие тяжелые. Так, смотрел как так сделали. Потом, потом лучше будет. Даже не знаю, если нам если ну давайте попробуем то что я думаю у меня идея такая сейчас это ну построим. не если что-то не меня Да. Сейчас мы будем давайте Возьмем кирпич. Или не кирпич. Давайте кирпич лучше. Так, и начинаю. Я, наверное, сейчас поставлю паузу, чтобы вам не было очень скучно, как я это все ну, это строю. Сначала нас кратко коробка, а потом, наверное, будем укругливать. Делаю карту для своего друга. Он будет обозревать на своем канале ее. Так что я кину его. Ссылку на канал в описании. надо смотреть, что кидает там. Ну, думаю, хватит. так вот, теперь вот так вот, вот так вот, вот так вот. Давайте поставлю лучше сейчас на паузу, чтобы не было скучно, как я это все сейчас сочищу и построю. Ну, поставлю дуб там, на доски. Давайте. Пауза один, два, три. Так вот. Так вот. Вот я, вот я продолжаю, продолжаю вот мы вот такую настроили вот, его. Так сейчас, наверное, поставим где-то дверь. Так сейчас один, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Так где-то, посмотрим, где-то вот тут. Да вот тут подходится, раз. Так механизм дверь. Аляха муха. Вот так. В принципе, так прикольно выглядит. Так. Стекло. Так, вот такое у меня текстурка стоит. Прикольно. Стекло такое просто, как прозрачное реально выглядит. Вот так. Вот сейчас сорвется. Так кирпично можно. Потом еще свет поставим. Вот так вот. Нам будет большой, не только один этаж, а мы пару будет. Вот он еще. Так вот. Прикольно, в принципе, так выглядит. Если подумать. Сейчас что-то перебоччу. Сто три. раз два три. раз, два три. еще здесь поставим. Ой, заволовало. Продолжаем. Строить нету взял. Ой, его половина что-то у меня ФПС два уже стоял только что. Один, два, три. Так, больше. Три. Один, два, три. Еще. Ну, такое. Не надо вот так сейчас сделаем все сейчас быть как он выйдет потому что так быстрее было все теперь со там где пропустили я думаю где-то мы там где ее переборщили вот, сейчас переборщиком переборщили вот так вот Mm -hmm. Так, сейчас сделаем, сделаем дело. Mm -hmm. Да, я раз, сам, потому что я уже хочу делать антирифер так прикольно выглядит мне кажется давайте сейчас ничего не делать еще давайте как-то вместе сделаем это я не придумал уже так мы для этого делаем еще так Не знаю, я не, вот, не, не, не знаю, или вот мне лифт или нет. Пишите мне в комментариях, да, или нет. Обязательно. Вот так. Там мне нужно это делать. Еще там делаем потом как-то. Вот так мы сделали. Дальше нам нужно сделать вот так вот. Поняла. Вот так. Потому что нам так нужно. Я что-то не понял. Вот. Так, бедная. Я. А где-то, наверное, здесь начинаем, нет? все поставим пока что блоки. Так, дальше раз, два, и так, вот так. Раз, два. Раз, и так, два. Блоки. И И уже в блоке. Так. Сделали мы. Пожалуйста, сейчас не надо не подробно сделаем. Или нет. Лучше да. ну, не делаем, мне кажется. Так, что там мне надо было. Мне вроде этот бокоры. Так, так. Вот так вот

здесь пропустил родиков ну да вот так вот еще здесь вот так прикольно мне кажется вот сразу пришли сюда как вот нормально так видео реально очень долго не было я хотела записывать а, но ну, что-то меня не записывало вроде... ну, не работала какая-то вроде батикап что-то не записывал не знаю у меня есть только не знаю что это может быть наверное через разрешение экрана у меня сам М так поэтому записывает, наверное так я потом подумаю и да или нет и попробую изменить сюда и тогда поменяю и будем снимать снимать я буду вот пишите в реально меня ну, рука что ребята на кого э, я хочу типа, с тобой поиграть Мы не знаю как с тобой поиграть все очень просто ребята пишите мне вконтакте свой скайп я к вам позвоню и будем играть пишите сразу какую игру чтобы я снял Пожалуйста. Прикольно. Байт. Так. Так, о, меня стены сейчас... Она со лагает немножко. Да, Counter-Strike Global Fantasy у меня в уже. Скоро будет даже, наверное, буду снимать. Его забьем. Так. так. Вот мы сейчас это все устроим. Вот да, вот то, что мне пришла идея. Нет. забыл только что сделать <с> так что-то мне <с> горло уже подводит не вот и все так прикольно у нас тут вроде как вышло. так давайте еще там даже сделаем что мне никто <с> например, например не упал вроде нужно так сказать человек такой приходит вот тут сразу можно посмотреть что делает если наверное там похомаче играть вот такое у нас пока что выходит и сейчас мы сделаем ну, то что мне пришло в идею. так и для этого нам нужно это все сейчас чистить Наверное, сейчас поставлю его на паузу, чтобы не было вам так скучно, когда это все ломаю. Давайте. Один, два, три, паузы. Вот да, я продолжаю. Вот так уже зачистил тут. Смотрите, вот у меня пришла такая идея, что я вспомнил. Я вспомнил, что можно делать такой очень прикольный такой. Он мне очень понравился тогда, когда я когда-то делал видео на новом канале. Ну, как видео. Я не делал тогда видео. Я просто мне друг показал такой декор прикольный. Вот мне понравилось она. Это еще было очень давно. Еще два года назад. Сейчас мы так сделаем. Здесь нужно все раз так сделать, чтобы прикольно вышло. Так, уже здесь. А, что я подумал, что уже кончается? Так вот. Блин. Да, так, тяжело. жилых. Значит, эти карты, вот я вам скажу, реально. Вы, если вы думаете, что это очень легко, но ну, вы ошибаетесь, Попробуйте мне сделать механический дом потом. так вот. вот. Вот так. Вот так. Вот так, вот так еще посадим. Сюда нам уже и Так если сейчас все будет хорошо, <laughs> это будет хорошо. <laughs> сейчас ну, сейчас какую-то херню просто говорю, потому что сейчас у меня с... четверг. Стараюсь, чтобы это было все хорошо потому что школа очень тяжелая у нас. Как вы знали, наверное, там вспомните свою школу, как это тяжело было. Ой. Ну, если вы еще не уже пришли в школу или институте там на работе, не знаю. Или еще в садике даже не знаю. Оценю любого своего подписчика. Даже младших подписчиков, которых, например, там 5 четыре года. Давайте вспомним. Мы, наверное, все знаем такого ютубера уринского как Иван вот, Хай. Давайте вспомним, что он начинал свою карьеру. Конечно, он, он, он все начинал. С Майнкрафта он начинал снимал на, на английском языке. <laughs> Чтобы все смотрели его видео, кого сам говорил, что русские чел писали, какого хера снимаешь на английском, снимай на русском. Вот потом после этого он начал снимать, он снял пару частей Майнкрафта, потом он забил, начал снимать другие игры. Ну, он свою первую игру снимал, как всегда, например, как вы, наверное, знаете. Он снимал сначала только Майнкрафт сейчас у него есть свой проект One Land. И у него сейчас 5 миллионов подписчиков. Вот так вот Вот так вот наш новый выглядит. Это было, мне кажется. Мне кажется, что это домик пока еще такой небольшой и не маленький, такой средний. Потом будем его обучать. Ну ничего, в принципе, такой еще нормальный. Вот. Так, ну что, ребята, давайте сейчас пойдем мне на крышу, давайте, сделаем вот так вот и сделаем вот так. И что, ребята, это была первая часть э, строительные активы мы строили. Я напоминаю карту для моего друга сергея канал на его ссылку будет в описании как всегда <coughs> ну что ребята ставьте лайки подписывайтесь на мой канал хорошего меня рассказывайте про меня друзьям их ну что там называю ставьте лайки подписывайтесь еще раз повторяю и говорите про меня друзья всем пока с вами был министр эндрмен пока